Ультрасы для армии, как футбольные болельщики собирают деньги для солдат, что продают, сколько зарабатывают и что такое местный бойцовский клуб, подробнее Ольга Поломарюк. Футбольные стикеры, раритетные журналы и вымпелы. Эти парни больше месяца собирали спортивные артефакты по всей Черновицкой области. Артур ради благого дела пожертвовал любимым биноклем, с которым ходил на матчи, его парню подарили в детстве. На благотворительном аукционе лот заработал рекордных 310 гривен. Мне было да, лет семь, когда я взял этот бинокль и вот я так решил, что сейчас то время, когда надо с ним попрощаться, так как можно его на аукционе продать за нормальные деньги, и эти деньги могут помочь нашим воинам в зоне АТО. Все товары для благотворительного аукциона хранятся здесь, в небольшом спортзале. Стартовая цена лота в среднем 30 гривен. Торги проводят в соцсетях, а иногда прямо здесь, в бойцовском клубе. 140, 150. 250. 250. 250 раз. 252. Три прогне. Я знаю, що ці гроші підуть на добру справу. Вони поможуть нашим воїнам в зоні АТО. Ну і плюс мені буде приємно мати вдома таку річ. Я зовсім не шкодую. За собрані деньги ультраси закуплять теплі віші і обувь для солдат. Ми зараз підтримуємо саме тих хлопців, які представляють фанатів Буковини на сході. Тобто там у нас є пару чоловік, які зараз лава Хунсо. Ми або напряму, коли вони приїжджають додому на відпочинок, їм передаємо, або передаємо через волонтерів тих же. Такой инициативой болельщиков восхищаются сами футболисты. Александр Тимирийский, капитан футбольного клуба «Буковина». Узнав о благотворительной акции, тоже согласился пожертвовать дорогими сердцу а еще отдать часть премиальных, заработанных в новом игровом сезоне. Мы готовы с, там, с командой там, дать ту часть, которую мы могли бы отдать туда. Все, что мы можем, то мы думаем, что у нас есть на данный момент. На вопрос, сколько продлится аукцион, болельщики отшучиваются, мол, до тех пор, пока не оденут всех солдат-земляков. Ольга Поломарюк, Игорь Рига. Подробности телеканал Интер. Черновцы.